Дэвид сразу же согласился, когда его 29-летняя жена Кэти с умоляющим взглядом спросила, можно ли им завести собаку, как будто от этого решения зависела вся ее жизнь. Кэти часто оставалась дома одна в их уютном доме в Атланте, работая удаленно за компьютером, в то время как Дэвид, консультант по бухгалтерскому учету, часто задерживался допоздна в офисе. Дэвид решил, что домашнее животное могло бы составить компанию Кэти в его отсутствии. К тому же у молодой пары пока не было детей, и в одиночестве в доме становилось немного пусто и тихо. Вскоре Кэти привела домой очаровательную годовалую немецкую овчарку по кличке Бейли. Умный и энергичный пес быстро привязался к своей новой хозяйке. Кэти обожала играть с ним, бегать по двору рядом с домом и учить его новым трюкам. А когда Дэвид возвращался домой, уставший после работы, он с удовольствием наблюдал, как жена весело резвится вместе с Бейли и с гордостью демонстрирует новые умения их активного и дружелюбного питомца. Поначалу Дэвид был очень рад, что Кэти теперь не так одинока в его отсутствии. Но через некоторое время он стал замечать, что жена буквально не отходит от Бейли ни на шаг. Она брала питомца повсюду с собой, в магазин, в гости, в ванную. Собака даже спала рядом с супругами в одной постели. Дэвид был довольно ревнивым мужчиной, и он начал злиться от того, что Кэти стала чересчур привязана к своему новому четвероногому другу. Ситуация обострилась, когда благодаря своему ответственному отношению к работе Дэвида повысили и перевели в ведущую команду консультантов. Это означало, что теперь ему не придется задерживаться так часто в офисе, и он хотя бы иногда сможет приходить домой пораньше. Дэвид был очень рад и решил как-нибудь сделать сюрприз для Кэти, вернувшись однажды с работы на несколько часов раньше обычного. Однако этот сюрприз оказался не из приятных. В тот день муж пришел домой уже в середине дня, надеясь провести романтический вечер в компании любимой супруги. Вот только Дэвида никто не встретил, что немного огорчило его. Зато из ванной комнаты донесся шум льющейся воды и отчетливый голос Кэти. Дэвид сразу насторожился, с кем могла разговаривать его жена одна в пустом доме. Через пару минут дверь в ванной открылась, и оттуда вышла смущенная Кэти, прижимая к себе взъерошенного, мокрого Бейли. На вопрос озадаченного Дэвида, с кем она там разговаривала, жена ответила, что она просто беседовала с собакой от скуки. Но выражение ее лица и растерянный взгляд отчетливо говорили о том, что она лжет или что-то скрывает. В последующие дни подобные странности в поведении Кэти лишь участились. Она стала рассеянной, забывала о самых простых бытовых делах, вроде оплаты счетов или покупки продуктов. А когда она принимала душ, Дэвид вновь отчетливо слышал ее приглушенный голос из-за шума воды, будто она общалась с кем-то родным и близким. В ответ на все вопросы мужа Кэти снова упорно твердила, что она просто разговаривала с Бейли, как обычно, взяв его с собой в ванную. Но муж ей уже не верил, понимая, что жена определенно что-то скрывает от него. Дэвида начали посещать самые неприятные мысли насчет его любимой жены Кэти, которая теперь, даже когда он был дома, продолжала запираться с собакой в ванной и с кем-то там подолгу разговаривала. Чтобы подтвердить свои растущие с каждым днем подозрения, мужчина установил на входной двери новый звонок с видеокамеры. Эта видеокамера могла не только снимать любого, кто подходил к двери их дома, но и сразу присылала оповещение на телефон Дэвида, если дверь открывалась. После этого оставалось только ждать, чтобы наконец выяснить правду. Однако вскоре камера стала фиксировать странную активность почти каждый день, когда Дэвид уходил на работу. Кэти через некоторое время покидала дом вместе с Бейли и отсутствовала в течение часа или двух. Дэвид окончательно запутался, куда могла так надолго пропадать его жена с собакой, прямо посреди рабочего дня. Измученный постоянными подозрениями и ложью женщины, Дэвид в отчаянии решил установить в ванной крошечную скрытую камеру. Теперь он, наконец, сможет видеть и слышать, чем же на самом деле занимается там Кэти, когда запирается вместе с Бейли. В следующий раз, когда Кэти пошла принимать душ, как обычно, в сопровождении Бейли, Дэвид лихорадочно открыл приложение видеонаблюдения на своем телефоне. Картина, которая предстала его взору, была крайне странной, но в то же время многое объясняющей.
На записи отчетливо было видно, как сначала ничего необычного не происходило, Кэти разделась и встала под струи воды. Но внезапно Бейли рядом с душевой кабинкой протяжно заскулил. Тогда Кэти выключила воду, вытерлась и села прямо на пол в ванной. Бейли в это время поднялся на задние лапы и со стойки рядом с раковиной аккуратно снял оранжевую пластиковую баночку. Кэти взяла ее, погладила Бейли и произнесла: «Хороший мальчик, теперь принеси мне, пожалуйста, воды». Пёс тут же ринулся в другой угол, где схватил зубами с небольшой тумбочки бутылку с водой и отдал ее хозяйке. Дэвид в шоке наблюдал, как Кэти открыла баночку и, крепко обняв Бейли, достала таблетку и запила ее водой из бутылки. Она продолжала тихо шептать что-то собаке на ухо, сильно дрожа и прижимаясь к ней щекой. Наконец Кэти успокоилась, встала и снова включила воду, возобновив принятие душа. Дэвид был совершенно ошарашен увиденным. Он и не догадывался, что у его любимой жены могут быть какие-то серьезные проблемы со здоровьем. Взволнованный и обеспокоенный, он терпеливо стал ждать, когда Кэти выйдет из ванной. Когда она, наконец, появилась, с мокрыми распущенными волосами и в халате, Дэвид крепко обнял ее, чувствуя, как она вздрагивает от неожиданности. Дэвид при этом чувствовал себя ужасно виноватым от того, что он все это время подозревал супругу в изменах. Кэти было нелегко решиться на откровенный разговор. Она долго отводила взгляд и кусала свои губы. Но в конце концов, под теплым и ласковым напором Дэвида, она все ему рассказала. Оказалось, что в детстве Кэти пережила страшную трагедию. Ее отец погиб, поскользнувшись, упав и сильно ударившись головой в ванной комнате. Увидев это страшное зрелище, Кэти закричала от ужаса, но все же она смогла взять себя в руки и вызвать скорую помощь, так как в тот момент кроме нее в доме никого больше не было. К сожалению, врачи уже ничем не смогли помочь несчастному мужчине, а Кэти с тех пор винила себя в смерти отца, наивно веря, что она тогда могла ему хоть чем-то помочь. Из-за произошедшей трагедии у бедняжки развилась патологическая боязнь принимать душ или ванну в одиночку. Каждый раз, оставаясь одна в ванной, она начинала паниковать, у нее учащался пульс и появлялось чувство нарастающего ужаса. Поэтому Кэти попросила мужа завести собаку, и она стала брать с собой в ванную Бейли. Верный питомец каким-то образом успокаивал ее, создавая ощущение безопасности и защищенности, когда даже присутствие Бейли не помогало. Кэти была вынуждена принимать успокоительные таблетки, чтобы справиться с приступами паники. Поэтому она и просила Бейли быть всегда рядом и в случае очередного приступа паники приносить ей баночку с лекарством и воду. Кэти очень стыдилась своего странного и нелогичного страха, который бывал у маленьких детей, а не у взрослой женщины. Она скрывала эту свою проблему даже от любимого мужа, опасаясь показаться ему смешной и нелепой. Но присутствие умного и преданного Бейли давало ей хоть какое-то чувство уверенности. Выслушав историю Кэти, Дэвид был шокирован и невероятно опечален тем, что жена столько времени мучилась в одиночку, не решаясь рассказать ему страшную правду. Мужчина заверил Кэти, что теперь он всегда будет рядом, чтобы поддержать и защитить свою любимую жену. Дэвид пообещал максимально сократить рабочие часы и брать отгулы, чтобы проводить больше времени с Кэти. Он стал брать ее с собой повсюду, в том числе на регулярные сеансы к психологу, которые помогали ей преодолеть давний панический страх. Бейли тоже был рядом с ними, верный пес, который столько времени являлся опорой для Кэти, теперь и для Дэвида стал настоящим другом и помощником. Муж души не чаял в собаке, которая так преданно охраняла его любимую жену и спасала ее от приступов паники. Дэвид всегда носил при себе лакомство для Бейли и старался никогда не обижать пса, относясь к нему с уважением и любовью. Постепенно с помощью внимательного и заботливого Дэвида, а также преданного Бейли, Кэти удалось побороть свой панический страх и вновь почувствовать себя свободной и уверенной в себе женщиной. Супруги были благодарны своему четвероногому другу, ставшему для них настоящим членом семьи. Дэвид больше никогда не ревновал жену к Бейли, понимая, какую важную роль сыграл пес в их жизни.